На производство поступил запрос с основного склада на восстановленную оригинальную рулевую рейку Mercedes Viana 639 кузов 2WD. Данный рулевой агрегат снят с автомобиля с минимальным пробегом. Как видим, у нас здесь коррозии нет, вал абсолютно свежий, скажем так. В пыльниках тоже жидкость не обнаружена, то есть рейка не текла. С обеих сторон здесь тоже масло отсутствует, вал в идеальном состоянии. Здесь у нас на первичном валу присутствует мелкий шлиц. Берем специальную оправку, чтобы не повредить мелкий шлиц. Видим, что присутствует выработка в зубчатой паре, присутствует как люфт, так и стук. Также присутствует стук по втулке. Вот мы видим и на столе, жидкость у нас светлая, как и здесь. То есть это тоже нам подтверждает, что рейка с незначительным пробегом, жидкость чистая. По результатам дефектовки видим, что наш Mercedes подлежит полному ребилду, поэтому приступаем к полному разбору. Видим, что при демонтаже у нас развалился верхний упорный подшипник игольчатый. Будет заменен на новый. Тефлоновые кольца видим, что у нас просажены. Тоже все будет заменено. Извлекаем центрирующую опору. Приступаем к извлечению вала. Вот у нас центрирующая опора. Здесь сальник уже. Дольше стоит резиновое кольцо уплотнительное. Видим уже просевшее. Из круглого сечения приняло квадратную форму. Также тефлоновая. Видим, что уже тоже очень изношено. Скорее всего, была потеря давления, и руль был плотный. Для замены вот этого сальника нам потребуется срезать вот этот поршень гидроцилиндра, менять сальник с упорной шайбой и закатывать сюда, устанавливать новый поршень с новыми тефлонами и резиновыми уплотнениями. Также видим, что в корпусе распределителя у нас присутствует незначительная кольцевая выработка в корпусе, 4 кольца. Они тоже будут полностью шлифоваться, полироваться. Извлекаем нижний сальник. Изготовили новый поршень. Вот у нас тело новое под завальцовку. На данном у нас только что на токарном станке срезали ее, чтобы извлечь его. То есть с этой стороны у нас упор идет до вальцовки. Вторую сторону у нас держит стопорное кольцо. Сейчас снимаем его, убираем старый поршень, старый сальник с упорной шайбой и устанавливаем все новое. И отдаем на завальцовку в токарный цех. Снимается у нас стопорное кольцо специальной оправкой 26, поскольку вал у нас 26, чтобы при извлечении не зацарапать поверхность вала. Здесь у нас все старые комплектующие запчасти, которые стояли. Это вот подобрали уже все по микрометру, по призме измерительной, все размеры, все четенько. Сейчас будем устанавливать. Установили шайбу, также новый сальник. Устанавливаем обратно упорное стопорное кольцо поршня. Также все через отправочку. Установили наш новый поршень на вал. Приступаем к завальцовке. Все, наш поршень установлен, завальцовка сделана. Теперь отдаем на полировку. У нас центрирующая опора. Сейчас внутри, вот здесь нет канавок под резинки. Сейчас канавочным резцом специальным сделаем 2 канавки под резинки, чтобы сделать демпферную систему, что у нас в разы улучшает ресурс работы втулки. Вот у нас старая втулочка, которую мы будем менять. Токарные работы завершены. Вот наша старая заводская втулка. Изготовили нашу новую по валу, по микрометру, все сотки, все соблюдены с учетом полировки. Также здесь изготовили 2 канавки
С ремкомплектами мы не работаем, то есть у нас вот своя база оригинальных сальников, резиновых колец, маслобензостойких. Подбираем все индивидуально, каждую резинку, каждое кольцо. Также на первичный вал, он же распределитель, устанавливаем новые резиновые и тефлоновые кольца. Здесь на поджимке вставки колье поставили новые, на валу стоит тефлон новый, сам установлен. Также, вот как говорилось ранее, что под резинки поставили втулку из ZX. Здесь также у нас новое резиновое кольцо уплотнительное, оно же давление держит и отвечает за стук по корпусу. В корпусе также видим идеальная чистота, избавились от всей старой смазки, следов. Здесь все у нас чистенько. Вал готов у нас к установке, нанесли новую смазочку специальную. И устанавливаем вал вместе с левым сальником. Устанавливаем распределитель, корпус. И все это фиксируем стопорным кольцом. Чтобы могли зафиксировать у нас распределитель в нижней опоре, затягиваем гайку, затем ставим заглушечку, тоже со смазкой. Подшипник там внутри, который стоит, уже предварительно смазан. Вот, после чего приступим к регулировке зазора зубчатой пары. Отрегулировали рулевую рейку в зубчатом соединении. Также оставили тепловой зазор, который у нас должен быть. То есть все настройки по заводу. Осевой люфт мы устранили. Также устранили вертикальный ход, который у нас присутствовал для восстановления. Это у нас правый сальник, скажем так, который устанавливается в центрирующую опору. Смазываем внутренние губки сальника. Одеваем на специальную направку. По наружу также промазываем. Все, сальник у нас сидит. Ни зазоров никаких нет. Все в своем посадочном месте. Все, рейку собрали, полностью готово. Сейчас накручиваем тяги. Они у нас будут служить упором с обеих сторон, чтобы мы могли подставить, подключить к профессиональному стенду и проверить на герметичность, на утечку, на производительность рейки. Подключили рейку к нашему стенду. Здесь все у нас подача обратка. Имитируем насос на автомобиле. Включаем, закачиваем маслом. Видим, давление дает у нас в одну из сторон. Также в противоположную. Здесь у нас все сухо, никаких запотеваний. Сверху тоже все сухо. Здесь у нас тоже. Все, рейка прошла испытание, все отлично. Теперь подготавливаем к покраске. Поместили нашу рулевую рейку на пескоструй, приступаем к обработке. Отпескоструили данную рейку, приступаем к покраске. Рулевая рейка наша полностью готова. Отпескоструили, покрасили. Также установили новые тяги, хомуты, новые пыльники с обеих сторон. Также везде стоят гарантийные пломбы на всех откручиваемых узлах. Все, рейка готова, отдаем на склад под клиента.